Улыбчивая и общительная Нона Дорофеева с теплом встретила президента Абхазии Аслана Бжаня. Здравствуйте, дорогая Нона Ивановна. Рад вас видеть. Сидите. Это вам. Как вы себя чувствуете? Как ваше настроение? Большое настроение. Я живу и радуюсь, что я в окружении людей. И будьте со мной. Да, будем отмечать ваш юбилей. Это небольшой вам подарок тоже. Живите долго, живите вместе с нами. Спасибо вам за все ваши труды, за ваши подвиги. Ноне Ивановне в августе исполнится 100 лет. Ходить стало сложно, сетует она, но гостей ждала, как и каждый год. А в этом году уже 79-я годовщина Великой Победы. За все прошлое. Спасибо вам. И спасибо настоящее. Спасибо. Спасибо. Настоящее – это большое мое счастье, что я в окружении людей добрых, ласковых. Будьте здоровы. Будьте здоровы. И мне кажется, что я молода уже. Все с вами. И Вам не старая. кажется, так оно и есть. Потихонечку уже надо уходить на службу. Всех вам благ. Спасибо вам большое. Великая Отечественная война занимает особое место в истории. Героями тех событий стали наши дедушки и бабушки, отцы и матери. Они прошли то, что не под силу представить человеку. С той Великой Победы прошло уже почти 8 десятилетий. Однако история не забыла своих героев. Нона Ивановна Дорофеева родилась в крестьянской семье в деревне Спицинка Орловской области. После смерти родителей воспитывалась в детском доме. Там война и застала Нону Ивановну. Старшие мальчишки, которых приняли в военкомат, ушли на фронт. А ее отправили в ремесленное училище в Тбилиси. Оттуда на работу токарем на авиационный завод. В 1942 году 18-летнюю Нону Дорофееву отправили на военный автозавод, где обучали автомобильному делу, а после в Кутаиси. Девушка попала в батальон аэродромного обслуживания. Я не машину возила, она меня. Вот. Машина у меня была маленькая. Дальше поехала. Правда, сама у меня с машиной была маленькая была. И далее не доставала. Не доставали? Да. Ну, ехала хорошо. В составе автомобильной роты 483-го батальона аэродромного обслуживания Нона Дорофеева дошла до границы с Польшей. В польском городе Лодзь ее батальон вошел в состав войска польского и был переброшен на аэродром под Берлином. Нона Ивановна встретила долгожданную победу в Берлине, через что прошла ветеран, можно судить по ее наградам. Медали за боевые заслуги, за взятие Берлина, за победу над Германией, за оборону Кавказа. Нона Ивановна, пережившая на своем веку 2 войны, желает, чтобы ее ужасы не пришлось пережить новому поколению. Немножко грустно, потому что чувствую, за мной близко старость идет. А мне не хочется стареть. Я хочу быть молодой, такой, как была. И получается так. Жизнь будет так, как есть. Сразу после войны Нона Ивановна выходит замуж за Ивана Дорофеева. Молодых супругов демобилизовали, после чего они вместе уехали в Сухум, где прожили всю жизнь. Я рада, что у меня сложилось вот в настоящее время. С одиночества одинокая я была. И вдруг у меня муж, сержант. Красивый мужчина. Вот зачем он меня взял такую маленькую. Вот. Был очень хороший, добрый человек. Вот это он мне детишек подарил. Нона Дорофеева хорошо знает и поет песни военных лет. Да здравствует созданный волей народом, единый, могучий,
Советский Союз. С каждым годом ветеранам Великой Отечественной войны все труднее участвовать в торжествах, посвященных Дню Победы. Кто-то уже совсем не выходит из дома, поэтому в Абхазии 9 мая прямо во дворах звучат песни военных лет и искренние слова благодарности. Поздравить ветеранов домой приходят члены правительства, депутаты, руководители городских администраций. Шазина Ханагуа, Сергей Каджая, Абхазское телевидение.